Привет, друзья! Оставляю отзыв на Cadillac Bronco. Вот он, Cadillac. Cadillac. Когда-то в Cadillac даже кодеин входил, пока кодеин не запретили. Он псалподеин еще входил, и вот от кашля. Он что вот эти вот тоже наркотические, там, тот же бронхолитин сироп, да, там эфедрин входит, и этот кодеин, он, ну это, конечно, жестко, он берет, как бы, конечно, от него кашель от них, он подавляет кашлевый центр. Я знаю, что читал о том, что вообще в 1900-м, до этого года какого-то, в аптеках, да, наверное, даже может и в России, кокаин даже был. И он для всяких там туберкулезников, астматиков по рецептам был. В общем, применялось. Потом, естественно, все это поубрали. Кашель с затрудненным отхождением мокроты. Бронхо. Короче, сразу здесь, да, скомбинировано несколько. Вот этот вот, который в амбробене находится. Хорошие таблетки. Вот их пили уже. Cadillac. 5 таблеток осталось, 5 таблеток выпито. Но вообще там еще, по-моему, такой целую выпивали, вот когда кашу лечили. Он помогает неплохо. Он лучше, чем многие другие там. Гораздо лучше у многих, вот, которые в рекламах сейчас идут. Вот этот нормальный Cadillac Bronco, я его советую. От него эффект есть, я на себе испытывал. Хотя сам рекомендовал, вот тоже простые, дешевые. Я его тоже к разряду дешевых отношу, потому что он что-то недорого стоит. Он там что-то рублей, не знаю сколько, может 200. Просто эти-то тоже таблетки подорожали. Вот таблетки просто от кашля. Мукалтин. Мукалтин есть, это алтей корень. А есть таблетки от кашля, там входит термопсис. И там, в общем, они безопасные, безвредные. Вот это то, что детям там даже дают эти таблетки. И они эффективнее в 100 раз, чем вот эти лазолван там и тому подобное. Рингалин, там какие-нибудь там, она придумывает тоже, там, лечите кашель. То, как бы. Вообще, главное, кашель, принимайте аевит, вот этот, витамин А. Лучше всего в аевите, его там сразу много. Пока кашель есть, каждый день по таблетке 10 дней принимайте аевит. Еще от нехватки витамина А. Просто у нас многие врачи не умеют кашель лечить. Они тупо назначают, еще назначают антибиотик, вот, что поражает, насколько бестолковые и безграмотные бывают терапевты. Не все, конечно, но таких сейчас очень много, наверное, таких большинство. Приходит к ним человек какой-нибудь, там, чаще всего это там подросток, потому что взрослые сейчас уже вообще забили на все, сами лечатся, пошли там, потому что знают, что идти, это все равно, что прийти в аптеку, сказал, а у вас что-нибудь от кашля есть? Ну дайте что-нибудь. Это будет одинаково, что к врачу пришел. Короче, этот врач берет и назначает. У человека нет ни температуры, он ему назначает антибиотик, чтобы просто кашель вылечить. Да он, и потом в итоге что получается? Он пьет этот антибиотик, получает вред от него, а потом у него все равно этот кашель еще полгода не проходит. Сильно не обращайтесь, понятно, там он дискомфорт происходит, да, доставляет этот кашель, но как бы, если он не мешает спать, не сильно много там, можно вообще его не лечить, он сам пройдет этот кашель. Зачем его лечить? Че, умрем что ли сейчас от кашля, от этого, вот, переживать кашель, надо обследоваться. Ничего страшного. Короче, вот этот Cadillac Bronco, он хороший. И вот эти все таблетки нормальные, просто таблетки от кашля. Татхим фарм препараты, можно их вместе все принимать. Главное там, чтобы не... Вот есть противокашлевые препараты, есть муколитические средства. Муколитические это то, что отводит мокроту и способствует ее даже, может быть, продуцированию там. А противокашлевые, они наоборот подавляют рефлекс кашлевый, и их нельзя вместе. Ну, такие, в основном все они муколитические, поэтому их можно совмещать. Но в частности мукалтин, Cadillac Bronco вот этот, а таблетки от кашля можно. А мукалтин вообще правильно пить, его берешь. Что, ни одной таблетки нет? Все. Его просто в стакан с водой, он получается типа шипучие таблетки. Его кидаешь в стакан с водой,
И он там потихонечку не так, ну, активно шипит, но тоже как бы шипит, потому что там вот этот гидрохлорид какой-то натрия. И все, он растворяется, и вы пьете его. Ну, можете так, как бы, его выпить, просто запить водой. А можно, я растворяю, допустим, в воде пару таблеток, когда кашель. Ну, главное, витамина принимайте. Витамина, вот по капсуле Аевита будет достаточно. Купите препарат Аевит и по капсуле в день. Плюс еще, что хорошо от кашля. Берете, допустим, какао, отварили какао, взяли там масло. Надо масло сливочное. Масло, вот этот жир, короче, легким нужен жир. И самое нормальное, это хорошее, качественное какое-нибудь, купите масло сливочное. Какой-нибудь Вкуснотеево, хороший производитель. Вот. Его возьмите и употребляйте масло там, с медом, молоко пейте. Молоко делают там, допустим, от кашля. Молоко, значит, с минералкой, боржоми там подогрели. Полстакана молока, туда еще полстакана минералки долили теплые, выпили это. Это, говорят, заменяет АЦЦ, вот этот препарат. Потом возьмите молоко, нагрейте, туда киньте кусочек масла сливочного, ложку меда, и это выпейте. То есть комплексно воздействовать, это все будет способствовать тому, чтобы ваши легкие как бы омылялись и избавлялись от вот этого всего. Воспаление снимать. Потом не забывайте за высокие дозы аскорбиновой кислоты. Их, опять же, любой бронхит, любой кашель добавляйте еще по 1, 2, 3 грамма в день. Можете 3, 4, 5 дней попить аскорбинки. В общем, 3 раза по грамму в день аскорбинки выпейте. Это все поможет подавить вот эти бактерии, вот эти, которые вызывают бронхиты. Иммунитет будет бороться. Высокие дозы аскорбинки, витамин А, это ключевое. А вот это все, это там вспомогательное, вот эти вот кадиллаки. Комбинированный препарат для лечения кашля. Вот, в него входит амброксол, гидрохлорид. Амброксол, это вот этот, который амбробене. Вот это вот амброксол. Натрия глицеринзинат. Это вот это, в общем, ерунда, типа глицерин. Он тоже, его везде пхают. Но это правильно, он должен. И термопсис. Вот. Термопсис латентного трава экстракт. Натрия гидрокарбонат. Короче, вот этот, вот, допустим, термопсис, грубо говоря, и натрия гидрокарбонат. Это вот эти таблетки. Вот. Это просто таблетки от кашля. Только к этим таблеткам еще добавили амброксол. Это просто другой препарат от кашля. Того же характера. То есть, который, чтобы человек откашливался и, ну, типа, применяют при трудно отходимой мокроте. Вот это оно. Просто, то есть, это таблетки от кашля плюс еще амброксол. Вот и весь вам состав этого кадиллака. Ну, в общем, я почему его хвалю? Качество хорошее, фармакологическое, как бы, вот действие его действительно, оно не пустышка, он хороший, он классный, поэтому я его рекомендую. Я его буду, если вот мне надо будет лечить, буду применять. Просто, чтобы долго не искать, там еще сироп можно еще там пить, этот, какой-нибудь амбробеник, можно там. Вон еще, ладно, я отдельно сделаю за него. Еще сироп от кашля есть хороший, тоже линкослор называется. Вот его рекомендую еще. Плюсом прибавляйте. Это ко всему можно прибавлять, он тоже хорошо в целом на иммунитет действует. Сироп, линкослор. Вот, но это отдельный видос сделаю. Спасибо.